После этого видео все мастера рулевых систем меня проклинают. Как устранить на автомобилях Toyota рулевой стук за 15 минут? После того, как сняли пластик, снимаете крышку рулевой колонки, берете подходящий саморез примерно такого размера и с одной стороны, со стороны пассажира, затягиваете. Тем самым будет упор, который перестанет давать люфт, соответственно стук. Все, люфт устранен за 15 минут. Не забудь отправить другу и подписаться, у меня все про автомобили.